общий сосед у меня, дедушка. Где-то ему 127 лет. Ну, выглядит он вот настолько хуево. И каждое утро, примерно с 4 до 6 утра, у него выходит мокрота. Ну, либо что-то надо гипоаллергенное принять ему, либо антигистаминное. И вот он настолько нечеловеческим голосом он начинает кашлять. Там пизда кромешная. Там выходит такое, что спасибо за корону. Там выходит такое, что вообще, ну просто пиздец. Ну, понимаете, кусками, блядь, выпадает. И этот кашель, он четко, знаете, что делает? Вот трубка, знаете, специальная. Он вставил в стену и кашляет в эту трубку прям. То есть у меня вибрация по этой стене, вот прям в спальню, я четко слышу каждый блядский кашель дедушки. Это праздничный пир, совокупность орбит, все как надо играет.